Так, ребятки, ну что, сегодня мы готовим этот дав к продаже. Смотрите, вывалил весь этот инвентарь, все, что у меня есть. Сейчас поедем. Знаете, что сделаем? Сейчас вот эти вот колпаки, которые мне не нравились, вот эти вот, мы их поменяем на вот такие вот нержавеющие. Я купил новые нержавеющие колпаки, и мы их туда поставим, я вам покажу, как это будет выглядеть дальше. Купил вот такой вот очистник для дисков, не знаю, как он справится с вот этим вот баком, я хочу этот почистить бак. И помните, что это DAF ADR для небеспечных вантажив, здесь легкосплавные диски спереди и сзади, мы их тоже почистим этим средством. И очистник для шин. Я заказал еще на тему в Китае вот такую, знаете, губку, смотрите, специальную. И ней почищу эти шины после мойки, после всех этих манипуляций. Я здесь пройдусь тоже, покажу, как я буду это делать. И сегодня я заехал, кстати, на Фейсбуке. У ребят заказал э, кронштейн для запаски. Помните, что мне не нравится вот это вот место, которое пустовало, да? <coughs> я заказал здесь кронштейн для запаски. Сейчас на пескаструю его отдал, завтра будет уже готово. Попескоструено и покрашено. И сюда я куплю новый колесный диск и туда либо ведущую либо рулевое либо ведущее либо рулевое колесо туда поставим я еще не знаю кстати подскажите какое колесо чаще всего ну, нуждается в запаске переднее либо заднее вот сюда я хочу купить новую резину новый диск и вот здесь вот на запаске оно будет крепиться все ребятки поехали заниматься и буду вам показывать весь процесс дальше. Подписывайтесь на канал и будете следить за нашими всеми мероприятиями. Мы продаем этот DAF и сдаем полуприцепы в аренду. Все, всем пока. Бажаю вам гарного дня. Оп!